Сейчас мы увидели Докс, который просто взорвал воображение людей. Первый мемкоин на Тоне, который набрал капитализацию на момент записи этого видео более 700 миллионов долларов. И объем торгов которого составил 2 миллиарда долларов за первые сутки. 2 миллиарда долларов туда-сюда покупали, продавали Докс. Это просто колоссальная штука. Ну и, конечно, мемпад на Блуме. Это тоже в историю с мемами. Поэтому я уверен, что мемкоины в разных форматах будут появляться. Они будут появляться в виде мини-эпсов, они будут появляться на мемпадах. Другие мемпады, помимо блумовского, я считаю, что он может стать основным и самым большим, тоже будут расти, потому что нарратив будет увеличиваться. И ведь на мемпадах можно просто создавать токены буквально за несколько десятков секунд.